Что еще нужно хорошему, доброму человеку? Теплый очаг, хороший дом, любимая жена, рюмка коньяка у камина, за ваше здоровье. И эта жизнь, дай Бог, чтобы была у каждого. Это считается простым, элементарным порождением уюта в доме. Спасибо всем, кто создал этот дом, построил этот камин. Спасибо большое за этот уют и за это тепло.